расскажу народный рецепт от кашля. Возьмите одно яблоко, одну буковицу и одну картофельную одного размера. Очень чистые все. Лук с шелухой, картошка с шелухой, нечищенная, яблоко также нечищенное. Все это ложите в кастрюлю, заливаете доверху, кипятите, чтобы половину осталось там. Прокипятили, все, выключили. Вот остатки пейте, поможет. Да, она, кстати, от бессонницы тоже помогает.